левой стороны от вас деревья. Бразильская гивея. Видите, снизу чашечки висят. Все увидели чашечки? Вот как раз таким образом собирают латекс. Сколько эта чашка Этих наполняется? деревьев, а? Эта чашка сколько по времени? За ночь. Только ночью стекает, когда садится солнце. Если вдруг вышло солнце и не успели собрать, то все, оно не нужно. Оно высохнет, оно станет белым получу. Вот так вот. Его уже не перерабатывают. Оно должно быть как сок, как вода, прозрачная. Поэтому нужно успеть, пока не посветило солнце. Вот он мост как раз таки, который разделяет материк и остров. Окей? Все, присягнулись все?